потом будем играть в игру под названием Маньяк Метель. Будем проходить первую главу. Поехали. Сегодня нужно Так, где молоточек? Здесь нет. Тут тоже нет. Тут был торез, повезло. А, ну что здесь? Твою же мать! Что это за шум? Нужно поскорее вернуться в клетку. Так, сейчас вы болторезом переделать эту штуку. Блин, я не успел закрыть панель Заметил, что управления. я вылезал из клетки. Ладно, ничего страшного. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Не спорю, что-то здесь не так. Тут ты. Кто включил панель управления? Ладно, давай, делай напряжение. Больно. Последняя жизнь. Так, будем смотреть, что есть. Засов. Круто. Так. Ломик. Так, тут ничего нет. Так, давайте, кирочка. Твою же мать! Кто это там шумит? А, у меня рукоятка. Так, шпилька, давай. Все, шпилька помогла. Не, давайте пока что просто откроем. Ладно, потом будем открыть, а то опасно, что солить. Погоди-ка. Что-то Так, здесь не дают так. подсказку мне, что надо тут открыть. Но мне не нужна пилка по металлу, потому что я уже собирал маску кролика. Так что давайте. Так. Откроем дверь. Кто это там шумит? В этом видео я постараюсь как сделать спидранчик. Не можешь. Так, давайте. Так, давайте возьмем просто. Давай, я верю в тебя. Ты это быстрее сделаешь. Так, надо... В принципе, я бы сказал, что можно, в принципе, сделать спидранчик. Еще это видео. Что-то здесь не Если будет на этом видео много лайков, 100 лайков, то я сделаю обязательно спидран. так. Видимо, показалось. Буду побивать мой рекорд. Мой рекорд 3 минуты 50. Так, включаем 220 вольт. Нет, нет. Кто это там шумит? Я шумлю. Зачем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило Так, времени сбежать. просто по традиции берем все, что тут есть, открываем. Чтобы маньяку было больно. Не больно, чтобы ему все это не понравилось. Так, всё. Давай быстрее, быстрее. Давай, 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 давай. Я зайду, я успею. Так, пробиваем. Где ты, черт возьми? В этом видео и простите, но я не смогу помочь. Как там? Эмили сбежать.
Извини, Эмили. Кстати, так быстрее проходить. И так я буду пользоваться спидраном. Ее даже нет здесь. Интересно, сколько пройду? 5:12. Ладно. Скоро выйдет вторая часть. Как я буду пытаться проходить вторую главу. Всем удачи, всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки.